Вот просто еще до конца не обработанная гильза медная. Вот еще пока просто после токарной обработки болванка. Еще ничего не сделано. Вот идет гайка нажимная. Вот идет сама головка. Вот так выглядит головка в сборе вместе с гайкой. Предварительно просверленные каналы для выхода горючей смеси. Теперь сделал разметку. Сейчас будем делать сюда гнезда под трубки. Поставили центровочное сверло. Сейчас просто центрование отверстий. И вот уже изготовленные гнезда под трубки резака. Вот идет два отверстия рядом под выход горючей смеси, центральное отверстие для выхода струи режущего кислорода. И вот такой вот уже получается у нас вид. В данном случае с головкой мы уже ничего делать не будем. Теперь будем готовить резак к пайке.
конечно, мундштук у меня БУ, новых пока нет. Я его просто хорошо почистил. И сейчас буду показывать, как он собирается. Этот модернизированный резак. Сначала собираем мундштук. Внутренний вставляем в наружный. Повращали, ничего не заедает, все отлично. Теперь устанавливаем это в головку резака. И зажимаем гайку. Мундштук с головкой собраны. Далее собираем теперь окончательно весь резак. Устанавливаем инжектор. Внешний вид этого модернизированного резака. Соединили рукав с кислородом, дали давление, около 5 кг силы на сантиметр квадратный. Сейчас будем проверять инжекцию. Инжекция отличная. Соединили рукав с горючим газом пропаном. Сейчас будем зажигать и смотреть, как в целом резак работает. Ну что ж, приступим.
Резак работает просто отлично.